Ох, красава. Угу. Хочу себе вот такой Красава. автомат. Всё. И теперь телепорт там будет, по-моему, возле этого. Лех, выстрели в меня. Мне нужно получить ускорение. Не, и тогда я замедлюсь. Мне нечем стрелять, я стреляю топором. И что, ты из ППшки их так поджигаешь? Угу. Я что-то из ППшки не могу поджечь. Но у меня другая пушка. Я побежал. Тебя что, валит, что ли, Лех? Нет, просто мне лень с ним разбираться. Нашел телепорт? Нет, нашел машину. Я поехал. Не ехай, я тебя догоню. Предатель. Почему ты телепортируешься Да просто? я знаю, я стебусь. Отличный водитель, Убер, 5 звездочек в Убере. Это был брейкданс, ты не шаришь. Вообще, да. Да и ты вообще уроны почти не наносишь. Кто сказал? Кажется, нам не сюда. Да, Ну ладно. нам вообще не сюда. Лучше найти телепорт. Поехали в А, убежище. не, Убежище нам два сюда, шага. нам сюда, нормально все. Да, До убежища вот было именно два в шага. этот камень. А до этого было 2 шага. До убежища. Убежище Нет. телепортироваться. А, стой, что там за ручник? Назад. Ручник. А, Где? это не рычаг. А, ты паркурщик. Нам вот сюда. Мы здесь уже были, гениус. Да, нам здесь квест сдавать. А, точно. Зараза. Опять, да елки-палки, а. Да как же вы задолбали. Фрики. Леха! Быстрее! Чё? Я не мог ускорить таймер. Мне, кстати, этот... Безбаш... О, телепорт, неужели? Юзай! А смысл нам здесь? Нет, нам не здесь. Давай. А, Нам да, тут сдавать квест. Блин, а. Обожаю. Очень-очень долгий паркур и очень долгие перемещения. А, вот он, ура. Че он дал? Снайпу. Снайпу? С огненным эффектом. Поджигай. Последний осталось. Поджигай. Ух ты, А как ты круто чё? переливай. Я за тобой бегу. Все, поджег. Просто у меня прицел установлен сразу. А. Нам не туда. Блин. Серьезно? Когда ты мог сказать раньше? Я не видел, метки не было. Я тоже. Думаю, к этому дебилу бежать надо. Поджигатель. Интересно, сколько мы со всего этого экспы получим? Косарь. Ну да, не Ни помешало. хрена себе тут крюк надо делать. Че, большой что ли? Ага, приличный. А ТПшница не надо? Нельзя? Не, тут нет. Негде просто Зараза. телепортироваться. Он, короче, побежал. Ну, есть я бегу тоже. Тут еще и нет прохода. Вот, это опять эта срань, как они задолбали меня уже, честно говоря, эти пауки. Дробовик на 170 выпал тупо с паука. Нам не сюда? Я не знаю, побеги. Хочешь, беги там, я не знаю, я бегу в другую сторону. Да ты просто по карте не можешь посмотреть? А ты не можешь посмотреть. Могу, нам в Ну, ту посмотри. сторону. Куда я бегу? В как? Окей, беги. Потому что там, куда ты бежишь, там нет перехода между локацией. Серьезно? Да. Окей. Ой, или нет. Уверен на слово. Так, давай назад. Не верю. Теперь ты сюда бежишь. Да, я что-то не так сделал, стой. Погоди. Вот же, он наверху. Козлы. Ладно, иду с тобой. Ищи подъем наверх. Удивительно. Как ты это понял, да? Угу. Удивительно. Как хлебушка. Окей, IQ. IQ как у тапочка. Опять нам не сюда. Я не знаю, куда там. Мы потеряли. Я...
побегу туда. А я побегу на... Ты можешь меня забусить? Чем тебя бустить? С собой, Каким Что за- образом? я не знаю. Блин, я не знаю реально куда дойти. Я просто побегу тут. Тебя вот так забустить? Не. У меня уже ульта почти откатилась. Там нам не туда. Мы уже далеко пробежали место. Да как же вы задолбали меня эти сраные муравьи, пауки. Я убег. Я, впрочем, тоже. О, автомат на 27. Лёх, я бегу за тобой. Ты А нашел я подъем убегаю от наверх? тебя. Ну, Ты нашел подъем? как бы да, но А я нашел проблему на свою жопу. куда ли я вообще бегу? В смысле он туда поднялся? А. Туда, надеюсь, Лех, ты нашел то место? Не Вот, уверен. давай откроем вот эту лутовую, Лех. А, здесь электрическую? Да. А, она пустая? В смысле? И не сюда. Лех, это баг или она пустая? Я не знаю. Я сам не знаю. Я тоже Нашел? не знаю. Нет. Где дорога? Ты, похоже, нашел, раз он начал свой длинный монолог. Нет, я аудио что-то там нашел. Да? Аудиодневник. Давай искать. что-то. Оридий. Уридий. Да где они? Мы же вот на уровне поднялись. Стой. Так, давай поверху. Там нужен типа какой-то мост. Должен быть. Да, вот. Оридий. Вот здесь, по-моему. Ну-ка. О, пистоль. Я, кажется, понял, куда идти. Нет, не понял. Нам не в ту сторону. Нам не в ту сторону. Ты куда бежишь? За тобой. Я уже ближе. Зачем? Я уже хз куда бежать. Не надо за мной бежать. Я тебя охраняю. Не надо за мной бежать. Да, Лёха, если найдешь путь, то я тоже найду. А если не найдешь, ну ладно. Ну, я потому что, кажется, понял, куда бежать надо. Что, через внутрь, что ли, бежать? Не совсем надо. Пошел в жопу. Не, КС я давно уже поставил крест. А я положил, давно уже поставил болт. Положил, поставил. Да. Чё? О, у меня уже одышка. Да, ёпи. Пошел в жопу. Я так и не отключил этот режим «Не беспокойся», из-за этого я не вижу никаких уведомлений. Не надо было Я отключить. как до этого давно уже поставил на запись режим «Не беспокойся», так и не отключал. Хорошо, хоть он не предложил сыграть в GTA 5, а то бы я его точно послал. О, Да. ты нашел? Неужели? А, А, это и есть вот эта дырка, что ли? not bad. А, поджигатель клейма. Все, я понял. Мили бонус. Он не хочет умирать, а почему? А зачем он тогда согласился участвовать в этом? М, Контент. Лех, подними меня. Лех! Ладно, забей. Я смотрю кат-сцену. Поразительно. Как я ее вижу? А, он заагрился что-то. Ну ладно. О! Это точно дропнуть какой-то. Я ни хрена не вижу, что я рублю, но я что-то рублю.
Логично. А, нам и надо как раз их рубить. Да? Да, Ну как ты это понял? но у нас задание. О, что-то. 20... Ух ты, 29 на 14. Неплохой дробовик, Лёх. Ну, как бы да. Встанешь на это. Встану. Ты забрал... А, вот я его заберу. М. Я, конечно, не уверен, но я побежал. И чё теперь, куда нам бежать? Я не знаю. Я запутался. Я тоже. По-моему, надо поверху обратно бежать. Обожаю. Очень я невероятно люблю. Я побежал отсюда. О, попал. Я валю уже давно, Лех. Как говоря, не уверен, где более короткий путь. Ого, все загорелось. Я пошел длинным путем. А я не уверен, каким я путем бегу. Может быть, я длинным бегу. Да блин, меня сейчас грохнут, Леха. А, хорошо. Леха меня сейчас Да я грохнет. успею. Ты вон хилишься как. Чё? Как тут? А, здесь про... А, зато я в лутовой прибежал. Что там, интересно, наверное, наверняка что-то. Не уверен, я еще не О, добежал. меня сейчас ваншотнуть могут. Ой, я почти пришел. Угу, значит, я длинным побежал. А, 9 зеленых гранат. 9 Ну, сами по зеленых. себе фиговые. Для меня фиговые. Сами по себе они фиговые. У меня 422 на этот. Ха-ха. I love to wait for my meals. It's time! It's time! Вот ты возник. Отлично, пошли. Дадим этот квест. И получим что-то. Надеюсь, экспириенс. Ну и пушки хорошие. How the hell did those bandits snag you anyway? I was taking a leak. И... Friggin' cults. Экспа? И все?